Зачем тебе ноутбук, если ты пришел слушать кальянный рэп? Спеши к нам, оставь свой БМВ в соседнем дворе. Зачем тебе сотовый телефон, если обеими руками золотых перстнях ты держишься за кальян? Приобщись к мужскому удовольствию, незнакомому в быту местных северян. Редкоземельный дым в кальянной — это мое второе лицо. Прилети, волшебная птица, Симург, и снесет моего счастья золотое яйцо. В соседней кальянной есть у меня кальян. Будет у меня в загородном доме камин. Открывается кальянная и становится нам с тобой доступен наших мечтаний. С большим выбором виртуальный магазин. Войны начинаются с дефицита чего-то, расслабься. Редкоземельного дыма хватит на всех, все твои тревоги здесь растворятся. Редкоземельный дым в кальянной — это мое второе лицо. Прилетит волшебная птица, Симург, и снесет моего счастья золотое яйцо. Кинетический кальянчик не преследует меня во снах. Кто запретит кальян, того накажет Аллах. Кальян у камина, женщины на кухне. Мы обязательно встретимся в кальянной, хоть весь этот мир в одночасье рухни. Кто скажет, что в кальянной золотой трон — это иллюзия? Не флагу победителя я доверяюсь кальянной, а женским трусикам. Редкоземельный дым в кальянной — это мое второе лицо. Прилетит волшебная птица, Симург, и снесет моего счастья золотое яйцо.